Ребята, добрый день. Смотрел я в YouTube, как врезать на копейку, двойку алюминиевый радиатор с электровентилятором. Смотрел, так никто не сказал. Один парень там сказал только, что нужно обрезать рамку, вот эту. Вот я ее обрезал. Вот она лежит, моя рамка. Вот такой кусок нужно обрезать. То есть по вот этот перепадик, получается, он был вот там вот. Я его обрезал. Срезается, получается, два крепежа. По-другому никак. Выкидывается, ставится на заводские, вот, на заводские крепежи. Купил я резиновые подушки. Купил это шестерочный радиатор алюминиевый. Ставится, ничего не срезайте эти ножки, никому не верьте. Эти ножки остаются. Все, в принципе, остается. Вот датчик мой, если увидите. Вот датчик. Раньше проблема у меня была, вы, наверное, не увидите. Вот этот патрубок, этот патрубок, там в болт упирался. Пока я не подрезал. Ничего я не подкладывать не буду. Я еще не знаю, как прикрепить, но суть до дела какая. Наверное, я многовасненько отрезал. Но как-нибудь через наставку я буду крепить. То есть, видите, можно было бы чуть-чуть меньше отрезать. Проблема у меня была какая? У меня не становился, вон, видите, крышка вентилятора цеплялась у меня за... Цеплялась у меня вот переднюю крышку. Когда отрезал, я могу отодвинуть вот так вот. И у меня будет пространство. Как вам показать? Вот у меня пространство. А раньше было у меня вот так вот упирался. То есть, соответственно, это все протрясывать. Теперь я могу радиатор вот так вот наклонить сюда. Прижать по максимуму. Крепеж какой-нибудь я придумаю. В принципе, у меня там расстояние есть. Да. Так что посмотрим дальше. Буду снимать, крепить я. Что у нас дальше выйдет. Все. Давайте буду дальше. Еще у меня электроподключение. Буду сам делать. Мне электрик нарисовал схему. Ага, я отрезал еще кусок крышки подставки под аккумулятор. Все. Давайте дальше смотреть. Смотрите, следующее мое видео уже будет, я думаю, что подключенный и рабочий уже. Все, спасибо, до свидания.